Всем привет! С вами канал Сниму Расскажу. И находимся мы сегодня в Анапе. Вот такое прекрасное Черное море. Абсолютно спокойное. Вот там вдалеке горы виднеются. Воздух замечательный. В Анапе очень тепло. Сегодня 5 марта. И в Анапе 11 градусов тепла. Люди уже пораздевались. Очень тепло, конечно. Море спокойное. Вот если идти по этой дорожке вниз спускаться, вот люди сейчас там идут, то как раз выходишь на пляж. Там еще по пути будут тренажеры, детские площадки. Сейчас мы вниз спускаться не будем. Когда потеплее станет, мы потом сходим туда. Следующие разы нашего посещения Анапы. Вот тут вот гостиницы стоят, жилые дома. Уже Анапа готовится к курортному сезону, чистят Анапу, моют, ремонтируют тротуарную плитку. Вот здесь тоже дома. То есть полностью она уже готова принимать туристов и гостей города. Вот хочу показать вам, насколько крутой берег. Высокий. Море внизу. Вот если прислушаться, слышно шелест волн. Слышишь, да, как волны? Ну это да, у нас так, да. Пока еще март месяц, начало марта, но в Анапе уже очень-очень много отдыхающих, да и местное население вышло вот погреться на лавочках у моря, подышать воздухом. Вот так вот все ухожено, чисто, кафешек много. Вот такая вот высота. Вот там внизу человек идет вдоль пляжа. И море. Прекрасное Черное море. Красота, конечно. Возвращаемся мы уже домой. Вот выехали сейчас на улицу 40 лет Победы в Анапе. В Краснодаре тоже такая улица есть, 40 лет Победы. Так что не путайте. Трясет немножечко. Ямки есть тут. Выехали на улицу Ленина. Через 300 метров на светофоре поверните направо на улицу Самбурова. Анапу уже всю приводят в порядок, как я уже сказала. Чистят, моют, убирают. Движемся по улице Самбурова. Вот такие вот красивые улицы в Анапе. Движемся по улице Крестьянская. Выехали на Симферопольское шоссе.
двигаемся в сторону дома уже. Дорога будет на Крым, порт Кавказ, а мы сворачиваем и так и будем двигаться. Анапа, до скорых встреч, до свидания. Вот съезжаем с горы, впереди долина такая. Правда, дымка опять, вот под вечер дымка почему-то, непонятно из-за чего, и плохо видно. Вот такая изумрудная зелень у нас тут уже. Красота. Все поля уже открылись, подсохли, культуры уже всходят. Вот уже въехали в Славянский район, приближаемся к Славянску на Кубани. Движение очень плотное, много грузовиков. Ехать вообще тяжело вот под вечер. Уже вечереет. Приближаемся к Славянску на Кубани. Будем его огибать стороной. Шоссе идет стороной. А там уже до Краснодара рукой подать. Вот Славянск в стороне останется. Развязка. Краснодар 80 километров осталось. На этом я свое видео заканчиваю. Желаю всем приятных просмотров, всем спасибо и всем пока!